городские жители все еще ждут возобновления игры КВН на сцене ГДК, в исправительной колонии номер 77 уже второй раз за год проводится фестиваль юмора и смеха. Такие мероприятия уже не первый раз. В том году у нас на Новый год была сказка, тоже самое осужденные сами все придумали, все сделали. В этом году у нас на Новый год был КВН. Участвовало пять команд. И победителей у нас победило две команды, первое отделение и пятое отделение. И долго потом после этого ходило мнение по колониях, тоже из них был лучше. То есть, ну и после этого они решили разобраться, кто из них лучше и устроить вот этот праздник. Все как положено. Разминка, домашнее задание, музыкальный конкурс. Разве что в роли жюри не профессиональные комики, а сами заключенные. На сцене звучат шутки про дом, свободу и девушек. Не обходится и без специфического юмора. Миниатюры и куплеты про осужденных и надзирателей вызывают самый большой интерес у зрителей и срывают бурю оваций. Что же ты ищешь, мальчик, бродяга? Жизнь воровскую сменил на рога. Ты не какой-то простой работяга, Назначен директором на БПК. Шутки мы пишем сами, все творим, Играем каждыми днями и в свободное свое время. Так что вот так. Мы не пишем, не качаем ни с интернета. Ну, сегодня у нас и, ну, и танцы, и песни, вот, и миниатюры посвящены любви, там, вот, ну, вот ну, все такое, которое можно показать. Если в первой команде не пара, за победу боролись только пять человек, то во второй коммуналке участников было 17. У каждого своя роль и задача. Успели даже афишу подготовить. Брали шутки с интернета, миниатюры, например, песни, одну песню взяли как бы и знаменитого исполнителя Баста, все остальное придумало сами, ну, сами придумали. И готовились. Честно, генеральная репетиция была только вчера. Вчера и сегодня с криками, с шумами что-то не получалось, что-то где-то как-то ну, все вырезалось декорацией, все своими руками. У каждого своя роль, некоторые даже по две, по три роли играют потому что нехватка людей, те, которые смогут не бояться публики, выйти на сцену, как-то где-то показать себя, проявить. На сцене осужденным можно всем. Побывать на свободе, отправиться в путешествие, пошутить над надзирателями, а главное – одеть яркую и привычную для жизни за колючей проволокой одежду. Как рассказал заместитель начальника Бродянской исправительной колонии Сергей Чуваков, подобные мероприятия не только положительно влияют на саму атмосферу в колонии, но и отражаются в личном деле заключенных. Да, в личное дело поощрение, то есть, естественно, повлияет на условно-досрочное освобождение у кого-то хорошее поведение, то есть, не все это учитывается администрацией.